Тема «Фашотский кризис». Фашотский кризис также именуют Фашотским инцидентом. Он был кульминацией территориальных споров между Великобританией и Францией в Восточной Африке, произошедших в период с 10 июля по 3 ноября 1898 года. Французская экспедиция, направленная в Фашоду, стремилась установить контроль над верховьями реки Нил и тем самым исключить Британию из Судана. В Европе это превратилось в угрозу войны. Британцы держались стойко, в то время как обе империи стояли на грани войны, и обе стороны вели ожесточенную риторику. Под сильным давлением французы отступили, так как британо-египетские силы численно превосходили французов в 10 раз. В конце XIX века европейские колониальные державы быстро завоевывали Африку и в дальнейшем колонизировали ее. После Берлинской конференции 1885 года по Западной Африке великие державы Европы начали захватывать все оставшиеся земли в Африке, которые еще не находились под влиянием какой-либо европейской нации. В современной историографии этот период африканской истории обычно называют дракой за Африку. Основными державами, вовлеченными в эту драку, были Великобритания, Франция, Германия, Бельгия, Италия, Португалия и Испания. Фашода была основана в 1855 году как база для борьбы с восточноафриканской работорговлей. К середине 1870-х годов Фашода превратилась в оживленный, рыночный и административный город. Первыми европейцами, прибывшими в этот регион, были исследователи Георг Швейнфурт в 1869 году и Вильгельм Юнкер в 1876 году. Юнкер описал город как значительное торговое место, последний оплот цивилизации, где путешественники, отправляющиеся в дебри экваториальной Африки или возвращающиеся из них, могли приобрести у местных торговцев несколько необходимых европейских товаров. Фашода. Данное место связано с египетским вопросом, давним спором между Великобританией и Францией по поводу британской оккупации Египта. С 1882 года многие французские политики начали сожалеть о решении Франции не присоединяться к Британии в оккупации страны. Они надеялись вынудить Британию уйти и полагали, что колониальный аванпост в верховьях Нила может послужить базой для французских небольших боевых кораблей. Предполагалось, что это в свою очередь заставит британцев покинуть Египет. Другой предложенный план предусматривал строительство мощной плотины, которая перекрыла бы подачу воды на Нил и вынудила британцев покинуть страну. Эти идеи были крайне непрактичными, но им удалось встревожить многих британских чиновников. Другие европейские страны также были заинтересованы в контроле над долиной Верхнего Нила. Франция сделала свой ход, отправив капитана Жан-Батиста Маршана в Западную Африку. Отряд Маршана принял приказ обезопасить территорию вокруг Фашоды и объявить ее французским протекторатом. Обе стороны, французы и британцы, настаивали на своем праве на Фашоду, но согласились дождаться дальнейших указаний. Командиры от стран вели себя сдержанно и даже с некоторым юмором. В военно-морском плане ситуация складывалась в пользу Великобритании. Этот факт французы признали после кризиса. Некоторые историки отдают должное Маршану за то, что он сохранил спокойствие. Военные факты, несомненно, были важны. Французский государственный деятель Теофиль Делькассе смиренно сказал: «У них есть солдаты, у нас есть только аргументы». Кроме того, никто не видел никакой выгоды в войне с англичанами, тем более, что было стремление заручиться их дружбой в случае любого будущего конфликта с Германией. Поэтому Делькассе настойчиво добивался мирного разрешения кризиса, хотя это и способствовало росту национализма во Франции. Между правительствами двух стран произошла короткая борьба, в ходе которой британцы настаивали на немедленном и безоговорочном уходе Франции из Фашоды. Французы были вынуждены принять это, что было равносильно публичному унижению. 3 ноября французское правительство без лишнего шума отдало приказ своим солдатам отступить, и кризис закончился мирно.
Фашистский кризис был крупным дипломатическим поражением и национальным унижением Франции. Он вызвал бурные антибританские настроения, и некоторые высказывались за то, что Англия, возможно, готовится напасть на Францию. Однако люди все чаще сомневались в целесообразности войны за столь отдаленную часть Африки. В итоге Франция отошла от своих амбиций, Британия тем временем наслаждалась успехом, и хотя опасалась ответных действий Франции. Французы также понимали, что в долгосрочной перспективе им нужна дружба Великобритании в случае войны между Францией и Германией. В марте 1899 года была подписана англо-французская конвенция, в которой была обозначена граница между сферами влияния. Фашистский кризис был последним серьезным колониальным спором между Великобританией и Францией, и его классическое дипломатическое решение, по мнению большинства историков, является тем, что в дальнейшем привело к соглашению о дружбе в 1904 году. Фашистский кризис породил фашистский синдром во французской внешней политике или стремление утвердить французское влияние в местах, которые могут стать восприимчивыми к британскому влиянию.